Прежде чем мы перейдем к третьей секции, да, вы слышали все, что в заключении говорилось много об идентичности. У нас есть целая секция, посвященная вот современному дискурсу диаспорной идентичности в западных и восточных обществах. Вот, модерировать будет наш докторант Ефрем Аркадьевич, вы все его знаете. Всем добрый день. Спасибо большое, что навестили нас. Спасибо большое, что вы интересуетесь такой животрепещущей темой на сегодняшний день. Как видите, очень большие процессы происходят по всему миру в глобальном масштабе, и диаспоры играют в этих процессах не последнюю роль. Моя секция, точнее секция, которую я веду, называется «Современный дискурс диаспорной идентичности в западных и восточных сообществах». И хотелось бы дать слово первому выступающему. Это Йоханнес Рекель из Германии, Геттинген, с темой «Языки меньшинств в Западной Монголии». Йоханнес, bitte schön. Danke schön. Can you hear me? Добрый день. Yeah, we are hearing you well. Okay, right. Я говорю по-русски очень плохо, поэтому I'm going to represent in English. And you have my presentation in written form, so I'm not going to read it out for you. I'm going to talk about the multi-ethnic society in Western Mongolia, where Halka and Oirat Mongols, as well as Tuvans and Kazakhs, live together. Ethnic identity is defined by different elements: the language, religion, as well as other cultural traditions. To keep these elements alive, the school system is most important. Small ethnic groups like the Uyghurs in Western Mongol, but also the Oirat for different reasons, who don't have their own schools, lose their ethnic identity within a very few generations. School books tend to reflect different levels of identity: national identity, language identity, cultural identity, and rarely presented religious identity. I am going to talk about school books of these ethnic groups, the Kazakhs, the Tuvans, and the Oirats in Western Mongolia and also in Xinjiang and the Republic of Tuva in Russia. As you can see, when I was in Bayanolgi a few years ago, I found that most school books used in Mongolia, in Kazakh schools, were imported from Kazakhstan. But Johannes, excuse me. Yeah? Can you please tell me next page, so I can turn the presentation file? Okay, you will take. Yes. You will say yes. Next page, yes. And I will. Oh, thank you. Mm-hmm. All right. Thanks. As I said, Kazakhs in Western Mongolia were using mainly books imported from Kazakhstan in their schools until a few years ago. But a few years ago, Mongolia started to print their own Kazakh school books in Mongolia, as well as their own Tuvan school books in Mongolia. Here's an example of a school book for the Kazakh language, learning the Kazakh language, for Kazakh students at the elementary schools. And this book was printed in 2016 in Ulaanbaatar. Next, please. Again, you can see this is
a textbook for Kazakh students in Mongolia. And next, please. Identity, ethnic identity. How is ethnic identity presented in school books? This is again the same school book we have seen before for Kazakh students in Mongolia. The language is Kazakh, but the illustrations, the pictures are Mongolian. You can see on the right hand a statue of Genghis Khan, and you can see photos that represent Mongolian landscape. So there's a dual identity, the language identity of the Kazakhs, and there's the national identity of the Kazakhs living in Mongolia presented in this school book. Next. Again, this is Genghis Khan in the same school book. The text of the school book is in Kazakh, but the pictures represent Mongolian history, Mongolian culture. Next, please. Next. Thank you. This is again from a Kazakh school book from Mongolia, not so much representing national identity or language identity, of course also language identity, but this is a third element that is national ethnic identity. You can see illustration of the dombra as a national instrument used by the Kazakhs. And you can see Kazakh people with their traditional headdresses on the right hand. So this page of the school book is important for forming the cultural identity of Kazakhs in Mongolia. Next, please. This is a school book for Kazakh children printed in Bayan Ulgi in 1985 to learn the Mongolian language to be used, as it says, in Kazakh school in the third class. Next. Next, please. Again, this school book is mainly in Mongolian, but on the top of this page you can see vocabulary of difficult Mongolian expressions which are translated into Kazakh for the Kazakh students who are learning Mongolian language. And again, at the bottom of the page you have the cultural ethnic identity of the Kazakhs, that is eagle hunting, which is very important for the Kazakhs, not so much for the Mongolians. Next, please. This is a Kazakh journal printed in Mongolia, presenting Kazakh culture in Mongolia with the cultural markers here, especially of eagle hunting. I'm not sure if it's advisable to ride a horse that way and at the same time try to keep your eagle, but that's another question. Next, please. This is going over to China. Mongolia, Western Mongolia, is bordering China, and there are Kazakhs and also Tuvans living on the border to Kazakhstan. This is a village at the very border of Kazakhstan, about 100 or 200 meters away from the river, which forms the border to Kazakhstan. There, in that village, there's a Kazakh school and there's a Tuvan school. This is the Kazakh school, and you can see that the script
used in China for the Kazakhs is Arabic and not Cyrillic like in Mongolia. Next, please. This is children in a Kazakh school on the Chinese side near the border with Kazakhstan. They're using school books in Arabic script. And the script as well as the language, again, are identity markers. Next, please. This is the old building of the Kazakh school, which is used in winter because the heating there is much better than in the modern school. Next, please. Here you see the Tuvan school, and the Tuvans in China are not allowed to use textbooks in Tuvan language, but they have to use Mongolian textbooks imported from Inner Mongolia. So this is a bit confusing. As you can see, this inscription at the entrance to the school says this is a Mongolian school. In fact, it's a Tuvan school, but at the school, only Mongolian textbooks are used. This is different from Russia and Mongolia. Next, please. This is the Tuvan school at Tsengel in Western Mongolia at Bayan-Ulgi Aimak, a remote region of Western Mongolia. It has two schools, a Kazakh school and a Tuvan school. And I visited the Tuvan school. Next, please. As you can see, this is the at the entrance to the Tuvan school, the primary school, the Baga Sogul, as it says here in Mongolian, and inscription is in Mongolian and in Tuva language. Next, please. This is inside the school library, which functions not only as a school library, but also as a library for the village community. Next, please. As you can see, there are books, novels, newspapers, and others, and also Tuvan school books printed in Mongolia here in the foreground. Next. Here you can see there are novels on the top shelf. They are not meant for the primary school children, but for the general public of Tsengel. 99% of these books are imported from Russia. Next, please. Here you see two newspapers they have at their library. They are slightly outdated. They do not always get the latest editions. These two newspapers are imported from Russia. But there's one newspaper in Tuvan language also printed in Ulaanbaatar, which is only issued like four times a year. Next, please. This is one of the old school books they used to use in Tsengel in Mongolia for teaching the Tuva language. This school book was imported from Russia. Next, please. Again, if you open the school books, you see the obvious contradictions. These school books present a national identity of Russia, Russia, and are not really fit for use in Mongolia, but were used until a very few years ago, as there were no Tuvan school books printed in Mongolia. Next, please.
Then, with the help of UNICEF, Mongolia started to print Tuvan school books in Tuvan language in Mongolia, representing the Tuvan dialect, the Tuvan particularities of Mongolian Tuvan language. Next, please. Again, there are some cultural markers. This swastika is probably presenting Buddhism. You have to remember that the Tuvans of Western Mongolia live in close contacts with the majority of Kazakh people, which are Muslims. So this is a Buddhist symbol in the widest sense. On the left side, you see Mongol money, which would be a national symbol for the Tuvans living in Mongolia. Next, please. This is the third complex I wanted to talk about. That is the Oirat. The Oirat are Western Mongols, which are dispersed all over Mongolia, Kyrgyzstan, Xinjiang in China, as well as Kalmykia. In Xinjiang, they were and are still allowed to use their own script, the so-called clear script, which is seen here on the school books, but the Chinese government stopped the using of Oirat school books in China around 1982. This is a book printed 1980. It is, as it says, Kelebichik. It is a book on the language of the Oirat, and has some Chinese remarks, which again reflect the situation around 1980. It says Sulian Yuan, which would mean a Soviet language. Next, please. This is again from the same school book. Remarks in Chinese, Ruai Gong Chang Dang, which means as much as you have to love from all your heart the Communist Party. Next one. This is also from an Oirat school book from Xinjiang. There's the Oirat identity presented by the Oirat Totbichik script on the top of this page. But interestingly enough, the illustration was apparently taken from another school book, which was developed in Inner Mongolia or Beijing. Next, please. You can see the illustration. It says Lin Biao, which fixes it at the time of the campaign during the Cultural Revolution against the traitor Lin Biao, who mysteriously crushed with his aeroplane or was shot down, or there's all kinds of theories about how he perished. But there was a fierce campaign against Lin Biao, and the inscription here at this Mongolian yurt is not in Oirat, but is in classical Mongolian as it is used in Inner Mongolia. Next one, maybe the last one. And I can see I've only left one or less than 1 minute. 1 minute, and I think I'll stop it here, because the text of which I had prepared is available in printed form anyway, so you can read it if it is necessary.
I just wanted to point out the importance of school books for the study of ethnic and national identity amongst minority groups in China, Mongolia, and the same applies to Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, and other nations in Central Asia. Thank you. Хочет. Они все отключились. Нет, это мы. Thank you very much, Johannes. Wow. Так, чтобы не слышали. Valentina, we have some technical issues, but I ask you to present your presentation. You're welcome, please. Yeah, please, you can start. Hello, everyone. To begin, I would like to thank the organizers of this conference. It is a pleasure to be with you all today. The study that I'm going to present is called The Sakhalin Korean Diaspora, Reconstructing Hybrid Identities in Asian Russia. And in the short amount of time that I have at my disposal, I'm going to try to sum up some key points about this diaspora and how its identity changed through time. First, I would like to give you the geographic location of Sakhalin. Sakhalin is the largest island in the Russian Federation. It is located in the Pacific Ocean in what we can consider the Far East of Russia or Asian Russia. This island also has a major density of population with Korean roots. Sakhalin Koreans is a term generally used to refer to Russian citizens and residents of Korean descent living on Sakhalin Island, and it encompasses different ethnic Korean communities that in time came to settle in this territory. Today, the ethnic Korean communities of Sakhalin are composed of the descendants of those who were mobilized as manual laborers from 1939 to 1945. These represent the majority of the ethnic Korean residents, but also the descendants of those who migrated to Sakhalin willingly, those who were sent from Central Asia, labor workers from North Korea, and in the last year, recent expats and their family who have moved from South Korea for business reasons. However, this study in particular takes as subject the first two groups, namely those who could not return to Korean homeland due to Soviet economic interests to keep them on the island and the lack of diplomatic relations between the USSR and South Korea.
Sakhalin's history and the actors involved in it are an important starting point to understand how the self-identification and the narratives of belonging of these ethnic Koreans changed and evolved through time, becoming how they are today. So what you need to know first is that Sakhalin was for a large part of the 19th and the first half of the 20th century a divided territory between Japan and Russia, later on the Soviet Union. And in the beginning, the Korean population from southern Korea started to settle in the Japanese part of the island. At the time, it was called the Karafuto. The Korean migration until the mid-1930s was voluntary, and it was only in 1939 when World War II was perceived to be imminent that the Japanese Empire started the recruitment of Koreans. Although only later, in 1942, an official placement for Koreans working in Sakhalin's coal mine was issued. By the end of the war, many Korean adults had gained a high Japanese language ability, partly because Korean children were attending the same Japanese school and partly because using the Korean language was at the time forbidden. Basically, this first generation of Korean workers had been through a certain degree of Japanization, so to call it, with the authorities trying to dominate and assimilate their colonial subjects. Nevertheless, despite internalizing some practices and learning the Japanese language was necessary, the harsh treatment given to these workers ended up to stress even more the sense of empathy and solidarity with their co-ethnic members, hence further building the ethnic group awareness of these communities, as well as nurturing the desire for them to repatriate. It is not by chance that those belonging to the first generation have always been the most attached ideologically and emotionally to Korea. Later in 1945, the southern part of Sakhalin was officially returned to the Soviet Union, but after reunification of the island, the Korean workers residing in Karafuto were not allowed to return to either Korea or Japan. Local Koreans were not included in the repatriation program since first they have lost their nominal Japanese imperial subjectivity, given the fact that Korea was no longer annexed by Japan. And second, the diplomatic relations between the Soviet Union and the newly independent South Korea were not yet established. This lack of citizenship is something that I would like to bring your attention to, since for Koreans in Sakhalin, it was crucial in defining their fate in the years to come and also for the makeup of their diasporic identity. This legal situation meant considerable difficulties, since it was not easy to live in the USSR as a stateless person. The first generation Sakhalin Koreans were poorly educated and had no knowledge of Russian language. In addition, they were deprived of the opportunity to learn or socially interact with locals. Without citizenship, they were also denied jobs with prestige or any public position. Consequently, in the 1950s, most Koreans were unskilled workers. All these hardships and uncertainties kept them dreaming for repatriation in their native countries. This attachment manifested strongly in 1953, when the Soviet authorities announced that they, Sakhalin Korea, were allowed to adopt Soviet citizenship if they wished to do so. On this occasion, only a few accepted the offer, since by the time they had learned enough about the Soviet system to understand that once they took Soviet citizenship, they were probably losing all chances to leave the Soviet Union. Of about 30,000 Koreans on the island, 21,000 decided to remain stateless. Around the 50s, things started to change and most Koreans discovered a new profitable activity, small-scale vegetable farming. In this period, since the food sent from the central government was insufficient, the Koreans, with their incredible farming skills, earned the respect of the local. And with the profit of these activities, invested in the education of their children, which at this point in time was pointing at assimilation into Russian and Soviet culture. Nevertheless, consider that they had been forcibly taken to Sakhalin, it is quite understandable that in the 60s, many Koreans wished to return to Korea. Even though more than 90% of them were from the South, the Soviet Union had only relations. Everything is fine. We hear you.
Okay. So I was saying, since more than 90% of Koreans in Sakhalin were from the south, but the Soviet Union had the only relations with the north. Even though this was the situation in the late 1950s, Sakhalin Koreans started to see the Democratic People's Republic of Korea as their true motherland, and came to prefer the North Korean citizenship to the Soviet one. 65% of the previously stateless Koreans took North Korean citizenship, while only 10% of them refused both and were still demanding repatriation to Japan or South Korea. Between 1956 and 1962, however, Sakhalin Koreans started to move to North Korea, but stories about life there soon began to slip out, and in no time, the repatriation to North Korea lost its appeal. Nobody wanted to go, preferring life in the USSR. Once the hopes for repatriation diminished once again, the Sakhalin Koreans began to take Soviet citizenship in large number, and consequently the mid-60s were a time of awareness that the residents in Sakhalin would have been, if not permanent, at least prolonged in time. And it was just after realizing this that these communities started to create for the first time a Russian-Korean identity, embracing elements from both cultures. Being Sakhalin citizens also meant that they could enter the best schools and occupy almost any job. So between the late 1950s and 1960s, Korean children constantly interacted with Russians and quickly mastered the Russian language. The language of instruction for Korean was then officially changed to Russian, and the Korean language was not taught anymore as a subject since there was not enough demand for it. Ultimately, the driving force behind the Russification of Koreans in Sakhalin was the Korean community's desire to achieve better living conditions. In fact, during this period, they were assimilated into the matters of language, lifestyle, and economic activities of the host society. And gradually, Koreans become hardly distinguishable from the local Russians in language use, lifestyle, social relation, and residential choice, although they maintained strong ethnic preferences in the matter, for instance, of marriage, diets, and rituals. A new turning point occurred in 1974 when the Japanese government offered to accept those Sakhalin Koreans who would be allowed to go, but surprisingly, who would be allowed to go by the Soviet authorities. But surprisingly, the Japanese offer was taken by Moscow because they were convinced that a new generation of Koreans were well adapted to the Soviet model, so not many would accept the offer. Contrary to expectation, hundreds and then thousands of Sakhalin Koreans were willing to apply. So it seems that it was the Confucian family ethics to push the application. In fact, while younger generation didn't really wish to go, they were willing to follow the parents for whom the return to the native land was a long cherished dream. This was a potential humiliation for the USSR and North Korean government, also put great pressure, so the process was stopped. Consequently, a spontaneous repatriation movement began to roll, but the Soviet governments managed to use the North Korean citizenship of the protesters against them. And the protesters were sent as prisoners under armored guard to North Korea, where the authorities did not welcome nicely those people who technically were citizens of North Korea, but openly expressed their wish to go to South Korea. After this episode, the situation returned quietly. It took until the 1980s for Soviet political reforms to finally open the path to South Korea, and it all started by allowing Korean culture to re-enter the scene. In Sakhalin, the first step was the resumption of the teaching of Korean language, which became possible only after 1985 because of Russia's radical socio-economic and political reforms. Moreover, the relaxation of the anti-communism policy of South Korea made possible for the two countries to have direct negotiation, and the repatriation to South Korea from Sakhalin became possible for those who wished to do so. But these were mostly first and second generation, since Sakhalin Koreans were at this point very successful, prosperous, and well integrated with the rest of the population. However, the starting of the contacts with South Korea was an important factor also for a younger generation, not only brought a new employment opportunities, but also created a new self-perception.
For decades, the Korean in Soviet Russia saw North Korea as their country of origin, but now a second Korea was revealed to them. The discovery of South Korea, and particularly with the Olympics of the 1988, changed the perception of which was their true ancestral homeland. Furthermore, cultural association, language classes, the circle of national dance and other organizations flourished in a true Korean culture revival. To recapitulate, the result of my study suggests that the first generation was the one that experienced directly what meant invisibility, starting with the loss of the Japanese nationality and being stateless person, to the ban on working in some sectors, the restricted mobility and the difficulties to enter a high grade of education. The situation, however, changed with the transition to the second generation. The latter found themselves in a position of disorientation, trapped between the land of their parents, Korea, of which they had always heard fascinating stories, and the one where they were born and raised. While for the first generation, there was a lack of a strong basis that offered an easy identification as Japanese Korean or Russian Korean, their identity remained to a greater extent Korean only. The Russian-Korean identity started to be built in the 60s on the disillusion created by the experience of those who went to North Korea, the only Korea that was possible to reach at the time. The members of the second generation have been also very active in the civil and social arena precisely because from a certain point of view, they were aware that while dreaming of repatriation, this was likely to never happen. And therefore, it was better to focus on improving the living conditions in the provisional homeland. Ultimately, this was a transitional generation divided between the dream of return and the established habits of living in Soviet Russia. Finally, if the first two generations were united by the common willingness to repatriate, things changed with the third generation and beyond. As a matter of fact, the generation from the third one can be defined as post-diaspora. The members of the third generation certainly did not dream to return to South Korea since they had often never been there. They most of the time didn't even know how to speak Korean, and they were born and raised in Russian society. Today's generation feels the Russian Federation is their permanent home, but retain a strong awareness of their diasporic past and their roots. To conclude, today, the majority of Sakhalin Koreans, by seeking an alternative to repatriation and assimilation, opt for the creation of a distinct Russian-Korean culture. Thank you for your attention. Valentina, I would like to say thank you for such detailed presentation regarding the identity formation and the factors influencing the identity formation between different generations. And I think that it is essential that your presentation will be continued by presentation presented by Vadim Akulenko, because he is from Vladivostok and he is well, very well aware about Koreans living there. Валентина, благодарю большое, спасибо за такой детальный рассказ, доклад о факторах, влияющих на формирование идентичности корейцев Сахалина. И я считаю, что в какой-то мере доклад Вадима Акуленко также дополнит ваш доклад тем, что Вадим сам родом с Приморья, и я думаю, что его презентация также будет интересна всем присутствующим в зале. Вадим, пожалуйста. Да, спасибо большое за предоставленную возможность принять участие в таком мероприятии. Я загружу сейчас свою презентацию и отключу, наверное, видео, чтобы не было проблем со связью, которые могут возникнуть. Итак, в своем докладе я рассматриваю кейс детей, которые родились в результате брака корейцев и представителей других этносов, проживающих в городе Владивостоке. Целью проделанной и исследовательской работы было изучение их этнической идентичности, однако в ходе исследования выяснилось, что оно позволяет ответить еще на один важный вопрос, как при каких условиях происходит пересечение границ больших этнических групп потомками браков корейцев и представителей других этносов. Так, у меня почему-то не меняются... видно, с запозданием просто идет.
В качестве теоретической базы использована концепция этнической границы Фредерика Барта, которая рассматривает данный феномен как сложные правила организации поведения, социальных отношений, регулирующих межэтнические социальные контакты. Также была использована идея, выдвинутая Томасом Эриксоном, согласно которой дети от смешанных браков могут иметь ситуационную идентичность, что означает, что обладатели подобной идентичности могут в зависимости от конкретной ситуации принять обе идентичности, а могут не принять ни одной из них. Мною также использована гипотеза Кэтрин Вердери о том, что потомки смешанных браков могут манипулировать своей идентичностью, выступая в разных ситуациях как представители разных этнических групп. Для проведения исследования были задействованы следующие методы. Это опрос, полуструктурированное интервью, включенное наблюдение и анализ документов. Полевой этап был проведен весной и осенью 2016 года с помощью полуструктурированного интервью 21 представителя корейской диаспоры города Владивостока. Из них детьми от межэтнических браков являлось 16 человек, 10 мужчин и 6 женщин. Это означает, что названная информантами этничность представителей двух старших поколений в семье не была одной и той же. В некоторых случаях один из родителей также являлся ребенком, который родился в результате смешанного брака. В результате проделанного исследования у всех информантов, кроме одного, относящихся к детям, родившимся в результате межэтнических браков в первом поколении, была обнаружена смешанная идентичность. При этом зачастую она могла меняться даже в ходе самого интервью в зависимости от того, какая тема в тот момент затрагивалась. Лишь один информант определил себя исключительно как русского корейца. Среди информантов, относящихся к потомкам смешанных браков, второго поколения смешанная идентичность либо не представляла, либо не проявлялась вовсе, либо была выражена чрезвычайно слабо. Далее я остановлюсь на наиболее типичных случаях изменения идентичности, выявленных в ходе интервью, что позволит рассуждать об условиях ее изменения. Итак, первой группой или первым фактором случаев можно назвать ситуацию изменения идентичности во время взаимодействия с официальными органами власти Республики Корея ради извлечения из этого изменения выгоды. Дело в том, что Республика Корея проводит очень активную политику в отношении корейцев, проживающих за пределами страны. Эта политика имеет множество составляющих, и я не ставил своей целью в рамках данной работы описать их все. Я лишь коснусь тех из них, которые указывали сами информанты. Наиболее часто упоминалась особая политика, связанная с облегченным получением визы F1 и F4. Первая из них ранее представляла из себя виза для членов семьи этнических корейцев и этнических корейцев четвертого поколения, а вторая — это была виза для этнических корейцев. Сейчас эти правила немножко изменились, но на тот момент они выглядели вот именно таким образом. Причем за первое поколение принимаются те корейцы, которые родились до освобождения Кореи, то есть буквально до 15 августа 1945 года. Практически все информанты оказались осведомлены о существовании существующей возможности получить данную визу. F1 и F4 для этнических корейцев заявляли, что готовы ради ее получения объявить себя буквально корейцами. Вот как, например, один из информатов описывал данную визу, она называла ее своей. Говорила, что F4 – это виза Чеветонпу виза, это не рабочая виза, это моя виза. И в тот момент она говорила, что она кореянка. Определенное значение для информантов представляло возможность изучать корейский язык, получать образование в Республике Корея. Многие из них знали или слышали о существовании специальной программы по обучению корейскому языку в Корейском культурном центре города Владивостока, а четверо были осведомлены о том, что этнические корейцы имеют скидку на прохождение подобного обучения и были не против называться корейцами ради ее получения, ради прохождения этого обучения. Кроме того, пятеро информантов знали о существовании специальных программ для этнических корейцев, все они были студентами или бывшими студентами, и эта программа, в частности, позволяет посетить Республику Корея или пройти там обучение. Все пятеро воспользовались хотя бы одной из данных возможностей, приняв таким образом на себя корейскую этничность с целью использования данной возможности, так как обязательным условием для получения скидки на изучение корейского языка или на участие в указанных выше программах является признание себя именно этническим корейцем. Таким образом, все информанты показали готовность изменить свою идентичность перед лицом официальных представителей власти для извлечения выгоды. Хотелось бы особенно отметить тот факт, что во всех случаях речь шла именно о признании себя корейцем, что ярко демонстрирует существование продуманной политики Республики Корея в отношении зарубежных соотечественников. Следующую, вторую группу случаев смены идентичности я условно называю как контакт социально
социокультурным окружением. Под ним я в основном понимаю окружающие индивида группы людей, объединенные по разному принципу, по социальному, этническому, культурному признаку. То есть это могут быть друзья, родственники, коллеги, русские, корейцы, ну и так далее. При этом здесь ответ информантов отличается большой пестротой и разнообразием. К примеру, если одни информанты внутри указывали на то, что пребывание в коллективе корейцев заставляет их чувствовать себя корейцами в большей степени, ощущать близость к корейской культуре, с корейским этносом, то другие, напротив, указывали на то, что в таких условиях ощущают большую близость с русской культурой и русскими. При этом какой-то корреляции с возрастом информанта, этнической принадлежностью родителей, его образованием, полом абсолютно не прослеживалось. Таким образом, можно констатировать тот факт, что контакт с социальным окружением не выявляет какой-то универсальной реакции, а в каждой ситуации приводит к уникальным последствиям, которые связаны, скорее всего, с психотипом самого человека, и данный феномен требует дальнейшего глубокого изучения. Говоря о причинах, которые заставляют информантов ощущать себя русскими, корейцами и так далее, они в первую очередь указывали на внешность, на свои внешние особенности. Более того, один из информантов указал на проявление нацизма, национализма и расизма по этой причине, заявив, что в России она больше чувствовала себя кореянкой, так как внешне не похоже, как она сказала, это ее прямая речь, да, не славянка. Иногда неприязные отношения вызванные явными внешними отличиями от сверстников, заставлял информантов буквально мечтать об изменении внешности не просто на более привлекательную, а именно на славянскую. Многие информанты указывали на то, что в детстве их могли называть китаёзами, узкоглазыми, вот, и как в представленном здесь случае, корейской мордой. Причем это делали не только сверстники, но и люди старшего поколения. Ни один из информантов, относящихся к потомкам первого поколения межэтнических браков, не указывал, что чувствует себя русским в обществе этнических корейцев. Однако все, кроме одного информанта, отмечали, что они чувствовали себя своими в обществе южных корейцев. Один из информантов даже подчеркнул тот факт, что в Республике Корея это дают почувствовать сами южные корейцы. Впрочем, большинство информантов в ходе интервью всегда оговаривали, что редко сталкиваются, либо вообще не сталкиваются с случаем открытой ксенофобии. Вот, тем не менее, на этой основе можно еще раз убедиться в том, что на страже этнических границ стоят отдельные индивидуумы, которые считаются представителями, чистыми представителями этноса и контролируют пересечение этнической границы. Таким образом, социокультурное окружение непосредственным образом влияет на идентичность потомков межэтнических браков. И каждый раз, когда окружение меняется, человек подстраивается к нему, выбирая идентичность ситуационно. Третья группа случаев, выявленных в ходе исследования, стало влияние со стороны одного или обоих родителей. На выбор идентичности часто оказывало влияние то, с кем из родителей ребенок наиболее близок. Показательным в этой ситуации оказался пример детей из неполных семей. Информанты из таких семей большую часть времени проводят с одним из родителей, что естественным образом влияет на выбор в пользу одной из идентичностей. Однако ситуация может измениться на обратную. Вот вы видите здесь один из случаев, когда как раз в неполной семье информант проживал и ассоциировал себя с матерью, называл себя корейцем, но в определенный момент, в один из моментов своей жизни оказался, пожил некоторое время с отцом, так к нему проникся, что в результате поменял, в общем говоря, свою идентичность. Мало того, он не только поменял свою идентичность, он также изменил официально свое имя на более созвучное, соответственно, к тому, к этносу своего отца. Вот. Но через некоторое время он поменял свое решение, и это произошло под действием фактора номер один, что также делает этот случай очень интересным и репрезентативным. То есть он поменял свою этничность обратно на корейскую, потому что просто-напросто ему в тот момент стало это выгодно. И вот как здесь он сам, собственно, говорит, сестра ему сказала, что ему просто визу теперь не дадут из-за того, что он поменял свою идентичность, этничность и имя официально. И лучше, в общем говоря, поменять обратно, что он, собственно говоря, и сделал. Стоит упомянуть и о других случаях изменения идентичности, которые сложно объединить в одну группу, например, одним из таких вот факторов, который влиял на выбор идентичности, была фамилия. Дело в том, что корейские фамилии, особенно Ким и Пак, к примеру, довольно хорошо известны населению Российской Федерации, стали своеобразным этномаркером. Один из информантов указал, что в целом ряде случаев из-за того, что у него корейская фамилия, но внешне он никак не выглядит как кореец, тем не менее чувствовал себя корейцем. Вот. Информант сравнил свою корейскую фамилию в этой связи с так называемым зовом предков. Немаловажно является и то, что в некоторых ситуациях информантам удобно представлять себя и русским, и корейцем. Как правило, они выражают это состояние фразой, подобной «внешне я кореец, а в душе я русский», или наоборот.
кстати говоря. При этом внешняя сторона, как правило, трактуется довольно узко и ограничивается антропологическими особенностями информанта, особенно вот, если говорить в обратную сторону, это касается, конечно же, представителей второго поколения. Чаще всего информанты указывают на русскую открытость, прямоту и необузданность, противоположность корейской замкнутости, если говорится именно о русской внутренней стороне. Таким образом, на протяжении всей своей жизни потомки межэтнических браков не раз сталкиваются с ситуацией, когда им приходится решать, относятся они к корейцам, представителям нового этноса, или являются и теми, и другими одновременно, или вообще ни теми, и другими не являются. В этом случае они могут выбрать одну из идентичностей, исходя из сложившихся конкретных условий. Иногда к этому их вынуждает, к примеру, государство, когда предлагает им выбор получить некоторую выгоду или нет, назвавшись себя представителем того или иного этноса. Другим важным фактором, влияющим на выбор идентичности детьми от смешанных браков, является их социокультурное окружение. При этом выбор может быть сделан в ту или другую сторону при одинаковых обстоятельствах в зависимости от индивидуальных особенностей характера каждого конкретного человека. Иногда потомок межэтнического брака лишается права сделать выбор в пользу той или иной идентичности так называемыми, я беру это в кавычки, чистыми представителями этнических групп. Однако в случае с корейской этничностью данный вопрос несколько запутан, так как фактически право быть корейцем человек получает или не получает при рождении. Родители также являются важным фактором при выборе идентичности. Близость с одним из них может в значительной мере влиять на этот выбор. Возможно, важное значение имеет и пол, так как сыновья, как правило, отождествляют себя с отцом, а девушки наоборот. Но не всегда это является обязательным правилом. Оказалось также, что фамилия, будучи одним из этномаркеров корейского этноса, также оказывает влияние на идентичность информантов. Иногда смена идентичности сопровождается сменой имени и фамилии, как я вот недавно рассмотрел. Кроме дрейфа от одной идентичности к другой, в ходе исследования были выявлены случаи, когда потомки межэтнических браков принимали на себя обе идентичности. Основанием к чему служило осознание того факта, что информанту присущи внешние признаки одного этноса и внутренние другого, а также случаи, когда потомки второго поколения межэтнических браков четко отождествляли себя только с одним этносом. Большое спасибо за внимание. Обычно говорят, буду рад ответить на вопросы, но если они появятся, с удовольствием их отвечу. Я думаю, вопросы появятся позже. Мы сейчас идем просто по докладам. Но, Вадим, большое спасибо прежде всего, что уложились в лимит во временной. Тема, я думаю, очень интересная, в частности, и для Казахстана с его полиэтническим населением. Наверняка многие из вас, или, может быть, у вас папа, мама разных национальностей, или у вас в семье есть наверняка тот, кто вышел за представителя другой национальности, поэтому... Да, вопрос, тема, поднятая Вадимом, я думаю, также актуальна и для Казахстана. Какая же она все-таки идентичность этническая, национальная или все-таки диаспорная проявляется у детей из смешанных браков? Следующий наш докладчик из России – это представитель... Это Москва, Брусина Ольга Ильинична, которая познакомит нас с диаспорой туркменов, ставропольских и астраханских. Тема ее доклада звучит «Иерархия идентичности у ставропольских и туркменских, и у ставропольских и астраханских туркменов от рода к нации». Как же все-таки туркменская диаспора сохраняет себя в российском обществе? Прошу, пожалуйста. Здравствуйте, дорогие коллеги. Меня слышно, я надеюсь. Большое спасибо организаторам. Слышно, подтверждаю. Вопрос о том, является ли туркменская этническая группа на юге России диаспорой, это большой вопрос. Об этом мы тоже поговорим. Это очень старая группа. Начало ее формирования относится к середине 17 века, когда на территорию Российской империи с полуострова Мангышлак стали перекочевывать туркменские хозяйства со всем своим скотом, со всеми своими юртами, тачанками и всем, что, со всем скарбом. Туркмены перекочевывали вследствие того, что их теснили хивинские ханы,
и частично они захватывались калмыками, которые двигались с востока на запад. Ну и частично калмыки уводили с собой туркменов. Эти все туркмены с полуострова Мангышлак относились к племенам, входившим прежде в Чувдурский союз. На территории Ставропольского края сейчас есть Чувдуры, Игдыры, Суинаджи, а на территории Астраханской области Абдалы и Игдыры. Ну, еще пара более мелких то ли племен, то ли родов. Раньше вот Бозаджи и другие. Вплоть до 20 века продолжались эти перекочевки крупными родственными группами. Обычно шли через Астрахань и дальше на Северный Кавказ, в Ставропольские степи, но также кое-кто оставался и в Астраханской области, в основном в дельте Волги. Они все просили русского подданства, и до 1820-х годов царское правительство им подданство предоставляло. Впоследствии уже этот процесс был частично прекращен. Вот, ну, перекочевки прекратились. Сначала в Ставропольской губернии туркмены были переданы под покровительство калмыкских ханов, а в 1825 году в составе Ставропольской губернии было образовано туркменское приставство и началось формирование группы. Ныне, по данным переписи 2010 года, 15 тысяч туркменов проживают в 5 районах Ставропольского края, и около 2 тысяч туркменов проживают в 3 селах в дельте Волги, и еще около 300 человек проживают в самой Астрахани. Этнических туркменов. В основном они же все живут в аулах или селах, которые с абсолютным численным преобладанием именно туркменов. Туркмены имеют сложную структуру самоидентификации. Первый конкретный уровень – это родоплеменная идентичность. Прежде именно родовыми аулами кочевали туркмены по своим территориям. Они, каждый аул, каждая родовая группа имела свои маршруты перекочевок, свои колодцы в собственности и водопои. Ну, естественно, каждый род, входивший в племя, имел свою тамгу. И аул был единицей самоуправления на основе патриархальных институтов. Управляли родовые лидеры. Вот аул ставропольских туркменов. И российское государство строило свои отношения с туркменами, исходя из их институтов. Именно мы смотрели книги по семейному учету населения конца XIX века. Там были конкретно, значит, учет по Чувдурам, это по Ставропольскому краю, учет по Игдырам, учет по Суинаджи. И каждая из этих племенных групп, ну, осколков племен фактически, хотя Суинаджи в Туркмении не встречается, а Чувдуры и Игдыры, конечно, они имели свою вертикаль, так сказать, управления. И они сохранялись вплоть до революции. Туркмены жили замкнуты в своих аулах, и каждый аул был, либо там жили чувдуры, либо игдыры, либо суинаджи. Но это не строго на 100%, но с явным абсолютным преобладанием. Вот, пожалуйста, архивный кадр, как выглядели туркмены. Но в то же время середины XIX века стала складываться этническая идентичность российских туркменов. Но после образования туркменского приставства, и на это повлияла кампания по седентаризации, когда кочевые народы переводили на оседлость во многом вынужденно, то есть насильно, но, в общем-то, не очень удачно у туркменов.
Но все равно сложился определенный своеобразный комплекс материальной культуры, определенный говор на основе не ашхабадского, а старинного чувдурского диалекта. Усилилось социальное расслоение, выдвинулись лидеры уже масштаба этнической группы, причем они выдвинулись не как по шкале богатые и бедные, а по шкале старшие и младшие родственники. Хоть он был вот выдающийся туркменский лидер Мусааджи, туркменский князь, он демонстрировал ответственность за всех своих сородичей как старший родственник. В ранний советский период произошли очень тяжелые трансформации. Голод, эпидемия, грабежи – все это отразилось на туркменах, численность которых в Ставропольском крае сократилась в 3 раза. Она и так стала сокращаться в начале XX века с 20 до 15 тысяч из-за вот процессов оседентаризации. А тут она сократилась вообще еще в 3 раза. Часть ушла в Дагестан. Многие умерли от голода, притеснения других групп, в частности, русских крестьян, которые их грабили. Вот. А в Астраханской области стали туркменов насильно записывать татарами. Их численность поэтому сократилась. В современной жизни родоплеменная идентичность тоже имеет свое значение. Во-первых, сохранилось то, что в туркменских аулах компактно живут представители какой-либо одной, иногда двух народностей, а не племен. Например, вот в Азексуате живут один конец села Чувдуры, другой конец села Игдыры. А так в основном аулы, там какое-то одно племя проживает. Особенно вот Шерхалсун, Сабанантуста, Чур, это вот, например, Чувдуры, Эдельбай, Башанта, Игдыры. И Игдыры, кстати, в Астраханской области с ними дружат, в ауле Ватали, вот в Ватали Игдыры живут. Еще самый основной уровень идентичности – это российские туркмены. Они, значит, оказались отделенными, сформировали свою культуру, говорят на своем особом диалекте языка, особый костюм у них, особый менталитет, а он отличается от туркменского. С туркменами они дружат, туркменскими, с ашхабадскими. Есть родственные связи, есть браки, любят туда ездить по возможности, но отличают себя. Но внутри заключается большинство браков внутри этих групп. Сначала, вот, например, ставропольские между собой, астраханские между собой. А в постсоветский период связи между астраханскими и ставропольскими возобновилось. Там примерно 300-400 километров от одних до других. И они, в общем-то, и невест стали брать между собой. Вот. И они внутри аулов очень сплочены, у них такие развитые социальные связи, отношения. Вот, например, народный костюм ставропольской туркменки не имеет аналогов и абсолютно не похож на костюм этих ашхабадских туркменов. Туркмены очень заботятся о сохранении своей исторической памяти, культуры. Почти в каждом ауле есть музейчики, собираются разные костюмы, артефакты, занимаются краеведением. Вот народные ансамбли почти везде есть. И очень увлекаются народной борьбой гюреш, это борьба на поясах. В общем, тоже во многих аулах есть секции, ну, при школах. Любят всякие фестивали народной культуры, в музеях областных есть их, так сказать, стенды. Вот памятники Махмуд Кули Фраги были возведены в Эдельбае
и в Астрахани. На это чуть попозже об этом расскажу. Вот этот, вот они почти во многих семьях, но не почти в каждой, во многих семьях хранятся народные костюмы. Сейчас они шьются редко и уже из современных тканей, но на праздники иногда их надевают. Вот, а это школьный музей села Атал, Астраханская область. Вот такие платья. Ну, у них костюм у астраханцев почти не сохранился. А вот другой музей Дельбай, вот с утварью. А есть еще один уровень идентичности, отчасти воображаемый. Это чувство общности и родства со всем туркменским народом, с титульной нацией Туркменистана. А ощущают российские туркмены общность со всей туркменской культурой и по происхождению, и по историческому прошлому, и по языку. И именно Туркменистан помог ставропольским и астраханским туркменам сохраниться, сопротивляться ассимиляции и культурному давлению со стороны соседних народов, потому что они всегда чувствовали, что рядом в Астрахани, в Ашхабаде, в Туркменистане, есть этническое ядро, и как-то они мысленно даже или явно апеллировали к нему. И вот интересно, что для российских туркменов, несмотря на все своеобразие их собственных традиций, именно национальная культура Туркменистана является эталоном. Вот, например, в костюме. Вот женщина из ансамбля певческого, они все одеты в национальные костюмы тыкинского образца, привезенные из Ашхабада. Хотя у них собственные костюмы, очень своеобразные, совершенно на эти не похожи. Вот девушка в краеведческом музее, и вот другие девушки, все в ашхабадских народных костюмах. А Туркменистан вот как раз считает ставропольских и астраханских туркменов именно диаспорой. И именно диаспорой. И включает их в свое этнокультурное поле. Была такая организация, гуманитарная ассоциация «Туркмен мира». Она имеет отделение и на Ставрополе, и в Астраханской области. И она проводит различные культурные акции в поддержку туркменов. Вот как раз был возведен памятник и в Астрахани, и в Адельбае, вот этому классику туркменской литературы Махтум Кули Фраги. Вот. Это в Астрахани рядом с университетом, это в ауле Дельбай. И была построена школа недавно, вот в 2019 году в селе Фунтово, это Приволжский район Астрахани, была построена школа на средства Туркмении, и там было введено преподавание туркменского языка впервые в Астраханской области. В Ставропольском крае в 80-е, там в разные годы, и в 90-е преподавали туркменский язык, а сейчас не преподают, ну, факультативно, может быть. Кроме того, есть гражданская идентичность, которая подразумевает связь с российским государством. И вот туркмены говорят, что мы считаем себя русскими, только мы, туркмены, не очень вышли лицами и фамилиями. Для них это важно, потому что они истори были хорошими воинами, часто нанимаются там на службу в гарнизоны военные или там в полицию любят ходить, любят идти служить. Они всегда их берут, потому что вот они лицами и фамилиями не вышли. Но именно туркмены истори сохраняют лояльность российскому государству, потому что они помнят с благодарностью о том, как русские цари взяли их в свое подданство и предоставили земли их предкам для кочевания. Но вот эта множественная идентичность не свидетельствует об ассимиляционных процессах, а наоборот подчеркивает сложность идентичности и
говорит о том, что занятие высокого положения позволяет влиятельным представителям туркменов поддерживать свою этническую группу на более высоком уровне. Вот, ну, там у них такие мулы, выдая мамы, крепкие люди. Таким образом, в целом российские туркмены представляют собой своеобразную этническую группу, у представителей которой групповая идентичность, то есть российская, что мы российские туркмены, превалирует как на общетуркменской, так и на общероссийской. То есть они считают себя, мы российские туркмены. Большое спасибо. Спасибо большое, Ольга Ильинична, за интересный доклад. Было интересно услышать, что с полуострова Мангышлак в Россию мигрировала большая группа туркмен. Тем более, что Мангышлак – это нынешняя территория Мангыстауской области, Республика Казахстан. Следующее слово предоставляется Мокину Константину Сергеевичу. Немного поменяем очередность. Барышная Наталья Александровна выступит после. Константин Сергеевич познакомит нас с феноменом воспроизводства территориальной идентичности в современных диаспорах на примере приграничных районов Российской Федерации. Константин, пожалуйста. Прошу прощения, Ефрем. Да, я успела подъехать. Константин Сергеевич попросил выступить вот в порядке. Сначала я буду, а потом он. Дело в том, что мы постарались выступление свое сформировать вот в таком тандеме, чтобы был смысл. Да, просто он сказал, что вы опоздаете, поэтому я решил поменять. Да, все, я очень старалась успеть. Здравствуйте, коллеги. Меня зовут Барышная Наталья Александровна. С вашего позволения я не буду тратить время на представление и начну демонстрацию экрана. Так, правильно, да? Угу. Да. Мое выступление будет посвящено феномену социальной диаспоры. Точнее, я буду рассматривать его социологический контекст. Наверное, проще вот так вот, да? Прям полный экран сделать. Угу, да, вот так вот. Классическое, да? Вначале давайте поговорим о классическом понимании миграционного сообщества, в его антитезе, если хотите, к диаспорам. Проблема этнических меньшин актуализировалась во всем мире и связана с ростом этнического самосознания, ростом национальных движений, увеличением миграционных потоков. И на постсоветском пространстве эта проблема воспринималась еще острее из-за того, что распад Советского Союза привел к появлению реальных государственных границ, и для многих людей остался на самом деле открытым вопрос, а гражданами какого государства они должны стать? То есть будут ли они мигрантами, временными жителями или меньшинствами в государствах, в которых они живут? В современной российской науке, в правоохранительной и законодательной практике в настоящее время нет четких определений понятиям этнос, народ, национальное меньшинство, которые должны иметь вот именно определенный политический и социальный смысл. Основным критерием определения этнических меньшинств, как правило, на уровне федеральной и региональной политики являются чисто количественные характеристики, которые позволяют определить типы групп, которые вот в международной правовой или социальной практике могут быть отнесены к этническим меньшинствам. Далее. К этническим меньшинствам, да, вот то, о чем я говорила. Прошу прощения. Угу. Вот надо сказать, да, то, что получается дефиниции многообразия, но нет внятной регламентации понятия аппарата. Дальше. Так, вот так вот, наверное, да. Позвольте, с вашего разрешения, сейчас апеллировать к точке зрения Леокадии Михайловны Дробежевой. К этническим меньшинствам, с ее точки зрения, необходимо относить группы, во-первых, вообще, численно меньшие, чем этническое большинство в государстве, во-вторых,
находящиеся в недоминирующем положении, в-третьих, те, которые обладают этнокультурной спецификой и желают сохранить ее, они могут быть частью этнонаций, проживающей за пределами основной территории самоопределения последней, могут быть группой, сохраняющей идентичность своего народа, но разбросанного по многим странам и не имеющего своего государства, например, цыгане, курды и так далее. Также это могут быть народы территории внутренней колонизации, например, если говорить о Российской Федерации, это народы Севера. И, наконец, группой, которая обосновалась на постоянное место жительства граждан, а в прошлом иммигрантов. Например, на территории Саратовской области я могу сказать, что это немцы Поволжья. Исходя из этого, дефиницию этнические группы мы будем рассматривать как двусоставную. Первое. Это коренные этнические меньшинства, которые исторически проживали на рассматриваемой территории. Второе. Миграционные этнические меньшинства, являющиеся малыми этническими группами, которые прибыли на рассматриваемую территорию со своей исторической родины, ну, либо из иной территории, территории исхода. Таким образом, одним из фокусов наших исследований, в частности вот моего доклада сегодня, являются мигрантские этнические группы, которые, по сути, есть этнические общины, которые дисперсно распределены на территории субъектов и исторически недавно прибыли вот на данную территорию. И в соответствии вот с данными критериями эта трактовка распространяется на все народы, проживающие вне своих национальных территориальных образований, включая русских даже, которые находятся в меньшинстве на некоторых территориях субъектов Российской Федерации. Дальше. Что важно отметить? В настоящее время в законодательстве субъектов Федерации используются дефиниции, закрепленные в Конституции Российской Федерации, например, национальные меньшинства, коренные малочисленные народы и закреплены в федеральных законах, например, вот зачитываю, малочисленные народы, коренные аборигенные народы, малочисленные народы Севера. Но следует заметить, что в законодательстве субъектов встречаются определения, которые не используются на федеральном уровне. Например, этнические меньшинства, этнодисперсные меньшинства, коренные национальные меньшинства и так далее. Я могу перечислять данные термины. И вот надо сказать, что такое разнообразие дефиниций в регионах – это результат не только учета местных особенностей, но и отсутствие внятной регламентации понятийного аппарата в федеральном законодательстве. Далее, я бы сейчас хотела уделить небольшое внимание практике попыток классификации меньшинств на рубеже 21 века. Пространство политических и социокультурных институций претерпело существенные изменения, и в терминологию политики на равноправных основаниях с такими категориями, как государство, класс, раса, страна, этническое меньшинство, например, полноправно вступил термин «диаспора». В современных условиях термин «диаспора» стал использоваться в столь широких коннотациях, что использование его как аналитической категории, ну, выглядит, по крайней мере, затруднительно. Отсутствие однозначного толкования данного термина, его концептуальная, наверное, даже размытость сподвигли нас провести анализ основных существующих теорий диаспоральности. И ключевым в этом анализе является вопрос о том, а какие характеристики, их качества должны быть присущи социальной группе, чтобы вот к ней можно было применить термин «диаспора» и с вытекающими отсюда исследовательскими выводами. За основу могут браться исторические особенности образования групп меньшинств, например, по Хекману, на основе политических ориентаций большинства и меньшинства по Смиту. Также и с определением этнического меньшинства тоже здесь есть существенные противоречия. Ряд исследователей, например, Жерар Шальян, Жан-Пьер Раго, считают, что необходимо проводить различия между диаспорами и коренными, а также иммигрантскими общинами. Однако, описывая черты именно классической диаспоры, на примере еврейской, они фактически описывают этнокультурное меньшинство.
Их последователь, господин Сафран, в своей работе критически осмысляет положение Шальяна и Рыго и со своей стороны выделяет общеизвестных 6 характеристик классической диаспоры. Не буду на них долго внимания концентрировать, вы на слайде их посмотрели, в общем-то, это общепотребимые такие характеристики: рассеивание, коллективная память, ощущение чужеродности в том месте, где они пребывают, миф о возвращении, да, помощь исторической родине и именно дефиниция чувства сплоченности, вот так, наверное. Дальше. Центральной осью концепции Сафраном является отношение к стране исхода. Причем особого внимания заслуживает вот эта цепочка: страна исхода, страна переселения и диаспора. Эти триангуляционные отношения интерпретируются учеными как оперативный аспект мифа о стране исхода и, в общем-то, служат в качестве стабилизатора групповой идентичности. Далее, в подходе Дабага и Плата ключевая роль отводится диаспоральной идентичности. Авторы предлагают рассматривать диаспору не как специфическую судьбоносную ситуацию, а как общественную модель, которая создает идентичность, которая может предложить некие коллективные ориентиры и вот уже создавать общественные институты. По мнению авторов, данная позиция приводит в своей основе к дискуссии о понимании идентичности. Это вытекает из тезиса о том, что стиль диаспоры формируется на основе взаимодействия традиций и современности, опыта и воспоминаний, ну, а также взаимодействия истории, культур, языков, ориентации трех акторов отношений диаспоры, принимающей страны и страны исхода. Поскольку внутри принимающего общества группа, принадлежащая к диаспоре, всегда инородное тело, дальнейшее рассуждение должно идти об отдельных отличительных факторах, характерных для данной группы, вот, которые ограничивают ее от общества в целом. Итак, групповые, да, если говорить о группе, пожалуйста, групповые стратегии адаптации общин диаспор. И здесь мы склоняемся к использованию, обращаем внимание на позицию Шефера, который предлагает идею, что большинство диаспор выбирают стратегию общины как наиболее предпочтительную. Нами понимается, что индивиды адаптируются к новой среде, удовлетворяют свои потребности, вот не только индивидуально, не только сами по себе, но и как члены группы, как члены общины. При этом индивидуальный статус часто замещается статусом общины, самой общины как таковой. При этом миссия общины какая? Максимально эффективно приспособиться к условиям новой культуры. И вытекает из этого задача создать внутренние и внешние социальные сети, которые именно обеспечивают это приспособление. Конфигурация и наполнение сетей происходит, исходя из реальных условий, в которых развивается община. И что очень важно, от того, как осуществляется и насколько интенсивны эти связи общины с другими общинами диаспор, и зависит направление и объем вот тех потоков, которые циркулируют, поток информации, материальных, сетевых ресурсов. И от величины и интенсивности этих потоков зависит то, как себя чувствует сама община, происходит усиление ее, ослабление, насколько она значима в сети коммуникаций всей диаспоры. В основе построения адаптационных установок лежит понимание, что любой адаптационный процесс – это система взаимодействия между общиной и внешней средой. Наиболее отчетливо взаимопроникновение при адаптационных процессах наблюдается в культурном поле. Что же происходит? Взаимозаимствование, которое приводит к медиане кросс-культурных коммуникаций, когда появляются новые культуры, симбиотически включенные в тело каждой из культур, и в процессе вот взаимодействия культур возникает дилемма. Как на уровне отдельного индивида... Извините, одна минута, пожалуйста, можно?
заканчиваем, да? Надо сказать о том, что, с вашего позволения, наверное, вот так вот мы сделаем. Для целей доклада, я считаю, очень важно обратить внимание на стратегию маргинализации, причем здесь очень важно, нужно отметить тот сценарий, при котором маргинализирующимися становится именно принимающее сообщество, то есть сценарий экспансии диаспорных общин. Ну и мой коллега Константин Сергеевич именно продемонстрирует это на реальных примерах. Ну и, с вашего позволения, наверное, что же делать, да, из этого? Если согласиться с мнением некоторых исследователей о том, что в процессе глобализации диаспоры будут увеличиваться и в количестве, и в уровне организации, и в численности, то можно предположить, что и политическая, и культурная активность общин в принимающих регионах тоже увеличится. Из этого наверняка будет усиление конкуренции культур, и здесь потенциально в этот круг окажутся быть втянутыми все представленные в регионе диаспорные общины, включая коренное население, ну и при этом немаловажную роль будет играть государство, потому что оно вынуждено будет занять какую-либо из мест в этой войне культур. И в заключение я хотела бы сказать, что обе стороны, и государство, и общины диаспоры в данной системе взаимодействия заинтересованы в воспроизводстве именно своего уровня идентификации. Здесь ключевым видится фактор не выбора альтернативы какой-то, либо то, либо другое, а совмещение культурных ориентиров и создание особого типа диаспорной идентичности. И сам факт нахождения общины на какой-либо территории, на территории принимающего сообщества, предполагает не только инокультурное окружение, но и активное проникновение в культуру, в культурное поле именно общины. И с одной стороны, и с другой стороны, активное взаимодействие общины с окружающим полем в рамках именно кросс-культурного взаимодействия. Спасибо большое за внимание. Сейчас Константин Сергеевич разовьет с практической точки зрения с практической точки зрения, дополнит мое выступление и разовьет, если позволите, своими тезисами. Спасибо большое. Константин Сергеевич, прошу прощения, попрошу соблюдать регламент. 10-12 минут, прошу сильно не переусердствовать. Благодарю. Спасибо. Спасибо, коллеги. Хотел поблагодарить организаторов за возможность выступить на представительной конференции. Тема моего выступления – это воспроизводство территориальной идентичности современных диаспор в приграничном регионе России на примере Саратовской области. Краеугольным камнем наших исследований является понимание территориальной идентичности как особого объекта. После распада СССР проблематика территориальной идентичности приобрела особую значимость. На первоначальных этапах развития постсоветских государств акцент делался на вопросы федерализации, формирования общегражданской идентичности на фоне роста регионального и этнического самосознания, проявления территориального сепаратизма. В современном же контексте интерес вызывает не только особенности формирования общенациональной идентичности, но отдельные факторы, которые, на наш взгляд, влияют. Первое – это кристаллизация самой региональной идентичности с учетом исторических и геополитических условий. И Б – это факторы, видоизменяющие ее. В частности, это влияние миграции на этнодемографическую и, соответственно, социально-культурную структуру того или иного региона. В процессе работы нами было выработано следующее понимание территориальной идентичности как объекта. Оно перед вами на слайде. Я думаю, пока я говорил, вы уже это просмотрели. Миграционные процессы являются одним из ключевых факторов, формирующих социальную реальность. Современная миграция, как социальный процесс, имеет двунаправленное значение. С одной стороны, она трансформирует существующие системы социальных отношений, видоизменяя их и превращая в гибридные социальные структуры, а с другой стороны, создает новые формы репрезентации, привнесенной диаспорной идентичности, попытки ее институционализации, создания ее видимости, социальных, политических и экономических процессов и структур.
путем создания культурных анклавов, моноэтнических поселений, кварталов, восстановления культурных объединений. С последним связано то есть требование видимости, скажем так, это процессы, с этим связаны процессы формирования и конфигурации особых социальных отношений, построенных, с одной стороны, на социальной и экономической конкуренции между мигрантами и местным населением. И, с другой стороны, Б – это на готовности самих миграционных сообществ к интеграции или изменению своих собственных, привнесенных культурных, лингвистических, публичных практик, то, что мы называем социальной мимикрией. В рамках своего доклада я остановлюсь на примере Саратовской области как наиболее типичного по социально-экономическим и социально-демографическим показателям в России. Особенности региона, которые необходимо учитывать для анализа, приведены у вас на слайде, я их прокомментирую. Первое – это постоянно растущий объем естественной убыли населения в течение последних десятилетий. Ярким примером может являться город Саратов, столица нашего региона. Прошу прощения, Константин, перебью на минутку. Да. Вы, кажется, свою презентацию забыли включить, и у вас до сих пор презентация Натальи высвечивается на демонстрации экрана. О, батюшки, извините, пожалуйста. Да, вот бывает. Сейчас, секундочку. Сейчас есть, идет демонстрация, видна? Все, уже хорошо, продолжайте в таком же духе, спасибо. Итак, я остановлюсь на Саратовской области и его особенностях. Первое – это постоянно растущий объем естественной убыли населения в течение последних десятилетий. Ярким примером, еще раз подчеркиваю, может являться город Саратов, наш областной центр. Он является одним из самых вымирающих городов мира. Второй после Новгорода и шестой в мире. Для примера поясню, значит, смертность в области превышает рождаемость почти в два раза, а в некоторых районах правобережья достигает 4-5 раз, это разница. Только за 2021 год регион потерял, с учетом миграционной убыли, почти 35 тысяч человек. Для пояснения, средняя численность населения в районах Саратовской области составляет 15-20 тысяч. То есть ежегодно Саратовская область теряет как минимум по одному району в численном измерении. Второе. Да, хорошо. Сейчас, секундочку. Окей. Второе. Внешняя миграция не восполняет, естественно, убыль населения. Основными миграционными контрагентами региона являются в России это Москва, Московская область, Санкт-Петербург, Краснодарский край. Регион остается лишь транзитным пунктом миграционного трафика Восток-Запад. Основные страны-доноры из числа стран СНГ – это Казахстан, Таджикистан и Узбекистан. Так, в 2021 году при объеме принимающего, входящего миграционного трафика 47 тысяч человек из стран СНГ, в регионе осели всего лишь 7 тысяч человек. Это жители республик Узбекистан, Казахстан, Таджикистан. Но, как правило, для анализа это дает, эти цифры мало что показывают, поскольку это формально данные только те, кто пересекает границу, и они отражаются государственную принадлежность, то есть паспорт мигранта, но не отражает его этническую структуру потоков. И главное, еще раз подчеркиваю, внешняя миграция не восполняет убыль населения. Также происходит под влиянием миграции неуклонный рост этнокультурного разнообразия. За последние 10-20 лет под влиянием внутри и геополитических процессов. По данным переписи, в регионе зафиксированы уже 7 муниципальных районов, в которых существует де-факто более 30 моноэтничных поселений, имеющие разный административный статус. От хутора до поселка. В качестве иллюстрации я продемонстрирую вам некоторые моменты.
Перед вами на слайде кросс-культурные отношения в регионе, в частности, расселение казахов по территории Саратовской области. И в основном это восточные и юго-восточные регионы, районы этого, нашего региона. И находится на территории Перелюбского, Алгаевского, Пугачевского, Ивантеевского района. Фактически это все районы, которые граничат с Казахстаном. И эти территории традиционно ориентированы на сельское хозяйство, земледелие, выпуск скота. Однако, именно эти же районы, как вы видите, являются... Сюда, именно в эти районы перемещаются мигранты из стран Средней Азии. Так называемые новые этнические группы, ранее территориальные, исторически не проживающие в Саратовской области. В данном случае это курды и дунгане. Курды сосредоточились в основном в Дергачевском районе, а дунгане компактно проживают в Роинском районе. В качестве первого кейса рассмотрим конфигурацию отношений между исторически традиционно проживающими в регионе казахами и курдами. Таблица по данным переписи населения курдского общества, сообщества разделена на две части. На, собственно, курдов и езидов, поскольку идут долгие споры, международные споры и внутринаучные у нас в России споры, как их считать, то ли по этнической, то ли по конфессиональной принадлежности. В настоящее время, как вы видите, динамику с 1979 по 2010 год, их неуклонно число растет. В настоящее время, по ряду экспертов, в преддверии переписи 2020 года в Саратовской области насчитывалось уже около 8-9 тысяч курдов. Новые этнические группы ориентированы на традиционные для казахов Саратовской области виды занятости. Их появление вызывает противоречия, отдельные стычки, иногда переходящие в серьезные противостояния. Обострилась конкуренция за наделы для выпаса скота, доступа к водным ресурсам, для орошения угодий и питья для скота. Идет жесткая борьба за места проживания, создание новых поселений или раздел уже существующих. Говоря об этнодемографическом замещении, в этом контексте следует отметить некоторые примеры. Например, в поселке Синегорске Одинского района курды превосходят по численности русских в 2 раза, а казахов в 4 раза. В местной школе учащихся курдской национальности составляет 77%, а в младшей звене школы обучаются исключительно курды. В соседнем Перелюбском районе проживает не менее 800 человек курдов, и, вероятно, в ближайшем будущем курды станут второй этнической группой района. Так, например, в школе по состоянию на сентябрь 2020 года 65% учащихся были русские, 20% уже курды, всего лишь 7% казахи и 6% башкиры. Перед нами представлен брючный костюм с кожаными вставками. Здесь на представленном слайде отражены частные мнения представителей конкурирующих этнических сообществ. Взаимные упреки, притязания и так далее. То, что формирует текущее дискурсивное поле. Следующий кейс, который я хотел бы вам показать, это дунгане Саратовской области. Достаточно новое явление для Саратовской области. По переписи 2002 года их было всего лишь 802 человека на всю Россию. Мы говорим о Российской Федерации. В 2010 году только в Саратовской области уже было 160 человек. В июне 2017 года уже больше 1000. В настоящее время по выборочному обследованию в Саратовской области уже проживает их более 2000 человек. Константин, прошу прощения, минуты две, пожалуйста. Можете потихонечку завершить? Спасибо. Перед вами карта Ровенского района, где проживает компактная дунгане. В основном это села Привольные, Кочетные и Серебряный Бор, ну, Краснополье. Я не буду говорить об описании дунган и почему их появление вызвало большой шок в Саратовской области, когда произошли первые стычки между местным населением и дунганами. Поскольку у нас люди привыкли верить справочникам, то взяли в руки первую попавшую, это большая советская энциклопедия, и начали оттуда смотреть, кто же такие дунгане. И с ужасом прочитали, что это, во-первых, а, китайцы, б, мусульмане, и занимаются они в основном выращиванием риса, овощей, а также опийного мака. Это данные большой советской энциклопедии, что, конечно, страшно взволновало наше руководство. Еще раз, по данным администрации, районной администрации, в Ровенском муниципальном районе проживало больше 1000 дунган, больше всего в Привольнинском муниципальном районе. В ходе выборочных исследований
в Дунгане сейчас уже составляет 75% жителей села. В этом селе напротив церкви располагается школа, которая еще была построена немецкими колонистами больше 100 лет. И сейчас в ней 72% учащихся составляют дети Дунгана. Цифры у вас приведены. Важно также отметить, что здесь играет роль темпы естественного воспроизводства общины. Среднее число детей в семьях Дунган составляет 5-7 человек против 1-2, в лучшем случае, в этнических русских. Что, безусловно, в обозримом будущем может кардинально изменить всю эту демографическую структуру региона. Поскольку я не мало, с вашим позволением, перейду к выводам. Итак, основные выводы. Первое. Численность населения Саратовской области продолжает стремительно уменьшаться. В некоторых, особенно в русских районах, за счет естественных убыли это в 4-5 раз. Нужно еще сюда добавлять уезжающих. За счет внутри внешних социально-экономических и геополитических факторов сохраняется и даже несколько увеличивается миграционный поток из стран Средней Азии и Юго-Восточной Азии, что влечет за собой рост этнокультурного разнообразия в регионе. Появляются новые этнические группы, претендующие на вхождение в символическое и экономическое пространство региона. Вхождение новых групп в социальную жизнь региона происходит чаще всего путем создания разного рода центров, ассоциаций. Их главная задача – сделать представленность группы общин диаспор видимой, узнаваемой. Четвертое – это появление новых этнических групп на отдельных территориях спровоцировало рост конкуренции за ресурсы территорий. Как следствие, это периодические стычки, столкновения, физическое насилие. И, по сути, вместе с ростом культурного разнообразия на фоне убыли коренного населения происходит неуклонный процесс этнодемографического замещения в регионе. Это влечет за собой изменение конфигурации межэтнических отношений, формирование нового этнокультурного ландшафта, выстраивание новых социальных отношений и новые модели в национальной политике, как в области в целом, так и на местах. И как итог, можно констатировать, что миграция выполняет ключевую роль в демографическом замещении населения, особенно в приграничных территориях, обеспечивает рост этнокультурного разнообразия, тем самым трансформируя существующую ранее сложившуюся территориальную идентичность жителей регионов России. Спасибо за внимание. Надеюсь, уложился. Мне тут пишут, что доклад интересный. Просили больше времени, но, к сожалению, регламент. На самом деле, да, доклад очень интересный и показывает, насколько трансформируется этнокультурная и региональная идентичность в Российской Федерации.